Привет, ребят, девчат, a.k.a. Crazy Russian, город Цинциннати, славного штата Огайо. Спрашиваете, что я делаю на работе. Сегодня с моим коллегой мы починили вот эту автоматическую систему зажигания огня. Сломался приемник и ничего не работало. Там моторчик и клапан какой-то, да? Включаем он, держим. Там горит такой pilot. Вот газ пошел. Все. Слышали такой клик-клик-клик? Это значит уже газ на всю. Есть еще кнопка чуть-чуть поменьше сделать. Вот так. И все это дело вырубить. Держим опять. Моторчик опять. Клик-клик-клик. Все. Only in America. Okay, USA.